Здравствуйте, мои дорогие друзья. Вот сегодня поехал в Чихачево. Чихачево – это такая, знаете, обитель, где служит старец, отец Ионикий. В свое время моя бабушка, монахиня, матушка Василиса, служила там и была в очень жесткой аскезе. То есть она была в затворе год и 8 месяцев. Не видела людей, то есть и пребывала все это время в молитве. И была на хлебе и воде. И вот, знаете, дорогие, вот последнее такое время, вот, наверное, уже несколько лет, я не знаю, может быть, из-за зависти или как, епархия, то есть вот на отца Ионикия делает разные такие поклёбы. То есть пытается забрать храм. Ну, тот, который один, в котором он служил, она уже забрала. Но там был построен еще один храм. То есть деревянный такой храм на средства прихожан. Я помню еще в конце 90-х годов начал туда ездить. С женой мы ездили еще в старый храм. Вот видите, повернул я как раз повернул. Вот эта воротка идет с федеральной трассы на Чихачево. Вот видите, здесь часовенка стоит. И здесь вот еще 4 километра по этой дороге. И эта дорога тоже сделана на деньги прихожан. Очень много людей туда едут вот именно к батюшке, к отцу Ионикию. В основном за исцелением. Многие одержимые. То есть и вот этот старец, он реально изгоняет бесов. Я видел это сам своими глазами. Многих излечивает от алкоголизма, от наркомании. Тоже очень много примеров. И сам старец, он достаточно аскетичен, ведет такой аскетичный образ жизни. Вот у него, знаете, там диабет, по-моему, ногу отняли. Или, может быть, даже 2. Вот я точно не могу сказать. Его возят уже давно на инвалидном кресле. И вот в этом кресле он продолжает принимать людей. То есть вот как-то так, дорогие мои. За это время, конечно, его служение, вот его обитель, она разрослась. И там разные огромные хозпостройки, и вот новый храм. И, знаете, животные, люди там остаются, кто-то там трудится, там послушничает. Послушники, кто-то, допустим, реально вот исцеляется от болезней. Насильно там, конечно, никого не держат. То, что вот вышел там такой материал в канале «Человек и закон», то, что там насильно удерживают людей, и что там секта какая-то, нет. И знаете, старец, он даже вот насколько добрая такая душа, да, и про патриарха там не говорил, и про нашего такого президента тоже ничего такого плохого не говорил. Наоборот, о них молится. Но вот его предсказания, то есть они, конечно, да, сбываются. Говорил он 3 года назад, что будет война. Да, вот как бы так вот оно и есть. И дальше предсказания его
еще жестче. Сбудутся они, не сбудутся. Знаете, событийный ряд, он многовероятен на самом деле, и многое зависит от каждого из нас. Возможно, наше намерение или наш какой-то поступок, он может много изменить. На самом деле это так. Ну вот, знаете, дорогие, и вот вчера такая новость, то, что приехал ОМОН, там якобы чуть ли не всех там построили и пытаются там отнять животных, коров, там, как бы то, что якобы неправильно они их держат. Ну, знаете, власть, она вот так вот и старается какими-то своими такими этими уязвить, да, что-то разрушить, вот именно зависть, убрать вот эту праведность, которая есть, вот знаете, у истинных таких старцев. Наверное, вот так вот. Ну и для меня, дорогие мои, такая новость была, знаете, как сигналом, наверное, каким-то, потому что эта обитель для меня не чужая. Вот, видите, приехал я на место, здесь стоянка, ну, несколько машин стоят, вот ночью, конечно, будет здесь очень много народу, потому что здесь служба проходит по ночам. Вот, а я пока вот, видите, сейчас вышел из машины, и необходимо мне протереть фары, все фары в грязи. Сейчас протру и продолжу дальше вам экскурсию. Вот, чтобы поярче. Ну и, дорогие мои друзья, для меня эта информация была как сигналом. Продолжу. То, что, ну, наверное, мне необходимо, может быть, как я могу помочь этой обители, помочь этому старцу, помочь тем прихожанам, тем людям, которые здесь служат, помочь этому месту, чтобы не разграбили его. Как могу это сделать? Ну, здесь, конечно, знаете, я, честно говоря, использовал практики мастера. Не буду говорить, какие. Ну, и какие-то, наверное, свои именно интуитивно делал, использовал. Получилось ли у меня? Ну, дорогие мои, я старался. Старался, именно, знаете, просто от души. Вот видите, входим в это. Вот здесь хозпостройка. Дальше вот видите, справа часовенка. Я сначала ее прошел. Там, знаете, там фигура какого-то святого, прямо она сделана из дерева. Прямо как, знаете, целиковое дерево. И я сначала как бы не обратил внимания, а потом посмотрел, там фигура, надо же. Вот сейчас вот хочу вам показать, но, видимо, ночью плохо видно. Вот там она, вот в этой вот маленькой часовенке. А вот это вот, дорогие мои, новый храм. Он полностью деревянный, полностью сделан на деньги, на средства прихожан. Прихожане здесь отовсюду. Из России, из Украины, из Беларуси, из Казахстана. Старец, да, он помогает многим. Очень много казаков,
То есть вот сейчас вот видите, я иду, и народу здесь вообще никого нет. Все заняты какими-то делами. Но вот ночью, конечно, здесь как бы народу очень много. После службы, вот утром, когда к старцу стоит очередь. Вот здесь видите хозпостройки. Такие достаточно большие здесь. Такое все реально большое сделано добротно. И видите, какая зависть у епархии. Зависть у таких вот чиновников. Как так? Простой батюшка. И к нему столько ездит народа. Ох, дорогие, знаете, здесь вот тоже вот у нас, где я живу, тоже проводили проповедь. И батюшка проводил проповедь, говорит, что ну не надо туда ездить, вот в Чихачево. Там секта и, знаете, разными такими этими, ну, нехорошими, скажем так, словами. Я думаю, попробуй ты сделай. Сделай здесь ты, вот где ты живешь, чтобы к тебе приезжали столько народа. Попробуй. Попробуй, сумей переработать негатив. Сумей вот именно вот так помочь людям. А сможешь ли ты? Есть ли у тебя такая сила? Да, дорогие мои. Достаточно печально. Вот сейчас справа там будут такие сторожки. В одной из таких сторожек моя бабушка, покойная монахиня матушка Василиса, была в затворе. Вот. Спереди вот видите храм старый, в котором очень-очень долгое время были службы, потом как бы епархия его забрала. И сейчас там служба не проводится. Я помню, то есть в основном мы ездили в этот храм. Там еще, знаете, полы, плитка металлическая. Не знаю даже какого он года постройки. Прям реально металлическая плитка. И знаете, на этой плитке спали больные, страждущие. То есть вот как-то вот так. А вот этот дом, это раньше здесь жил этот старец, батюшка принимал людей. А вон там дальше это, где сейчас он живет и принимает. А вот по этой дороге раньше все ходили сюда, вот как раз в этот храм. Вот сейчас, дорогие мои, вот выхожу из этой обители. Ох, хотя я уже вот и не в этом эгрегоре, но считаю своим долгом помочь. Помочь просто истинно верующим. Ох, дорогие, получилось ли у меня? Не могу сказать, но я честно старался. Мира, добра и процветания вам и вашим родам, дорогие мои друзья.